В работу зашел один 18 ремонтный диск. Диск полностью песочили, поубирали повреждения, пошпаклевали, подготовили к покраске. Сейчас наносим светлую грунтовую подложку. Основной цвет будем красить светлое европейское серебро. Финальным этапом строим порошковым лаком. Так, ребят, прошел на цикл печи, диск выехал под светлой грунтовой подложкой. Сейчас идет процесс нанесения основного цвета. Дальше диск будем скрывать порошковым лаком. Диск под основным цветом. Сейчас буду наносить порошковый лак. В видео подготовлю результат. Прошел финальный цикл печи, показываю готовый результат одного 18-го ремонтного диска. В основном цвете светлое европейское серебро. Все получилось хорошо, подписываемся на наш канал.